Так что вам Если я автомат 600 выстрелил, то пулеметы это 300 выстрел, половину меньше стреляет. Но зато он такой хорошая машина. Только воду надо добавить. Да. Так что волонтеры очень неоценимый в победу. Скажем так, а победа будет, я, я думаю, что она будет по-любому. И даже безоговорочно мы победим. Мы вернем все свое, что нам надо было вернем, наверное, не наверное, так оно и будет. И волонтеры должны, они их нельзя откидывать, они должны вместе с нами в одной стороне стоять, потому что вернем волонтеры было бы очень плохо. Хотя вот к нам, например, что касается нашего батальона, допустим, или касается моей высотки, это к нам очень приезжают. приезжали. Всю свою службу я только видел двух волонтеров. Ну и не потому они не приезжали, наверное, потому что были очень такая, ну, обстрелы очень большие, просто их туда не пускали к нам, правильно? А так они у них этих девчат, чуть старше там 18 лет, глаза горят, приезжают. Понимаете? И вот когда ты там на высотке я, там, прожил месяц-два, там с одними теми же морды, они уже надоели просто уже. Да? И когда кто-то приезжает новенький, особенно если это девушка, понимаете, какая-то. Все стараются перед ней там, ну, такой же почистишь одежду сразу, Ходит ой, ну, как кто? А тут уже и вещи почистил, да, могу почистил, уже все привел в порядке, уже герой ходит. <laughs> так что волонтеры неоценимая, неоценимая. Задавайте вопрос, спрашивайте. Что они хотят добиться этой войны? Ну, вы знаете, если бы вот самое, самое интересное, э, самое страшное то, что у них цели нету. Если бы была у них была цель какая-то, то можно было, о чем то с ними разговаривать. сесть за стол переговоров, правильно? И что-то они сами не знают, чего не хотят. Вот сегодня они хотят так, завтра хотят это. А вот завтра еще хотят что-то. Ну а. что Россия им скажет. Да, у них своих мозгов нет. А России нужна дорога на Крым. Ну, может быть, не знаю. А вообще, чтобы вы понимали, Донецк, на самом деле, если посмотреть на карту, я ничуть не хочу обижать этих людей. Там шахтеры, там такой труд очень адский. На самом деле депрессивный регион. А депрессивный какой? Они там, вот знаете, у нас, посмотрите, наши села они убраны. У нас ваши родители постоянно тут с работы пришел, уже в огород бежит, там на грядках сидит, ковыряется, помидоры растит, продает, свиней выращивает. Ну, короче, они заняты, ваши заняты, понимаете? А там они, у них там водка пить, земля валяться, правильно? Зарплату получили, пробили ее. Это большинство городов, это горлока, это там наркоманский край. Кто-то работает, который там, ну, которые выделились люди, там, миллионеры эти. А остальная там молодежь, она там заняться нечего. Они, там ни спортом не занимаются, ничем. Там действительно депрессивный такой район. И вот вы представьте, они там, я не знаю, там, набрались кредитов, наверное. Не знаю, чего еще. А тут раз наркоманы эти, которые дали в руки оружие, он себя царем почувствовал, понимаете, я попробую у забрать теперь. не знаете, как, как ни кредиты отдавать не надо, ничего делать не надо. Хотя, Хотя люди там тоже разные. Там есть люди, которые за Украину одежду работают. Вот честно. Вот. Ну, Гуля, Разные... мое мнение. Мое мнение, все, что я знаете, я, да, людей тоже у нас здесь. Если хотели вернуться в Украину, уже собрали шкамарки и приехали сюда. И нам бы было проще с ними воевать. А так не поймешь, понимаете, вот, сам прикол, что, ну, мы сидим по полям, по блиндажам, а они сидят в городах. Они зиму прожили в городах, они в рестораны ходят, они гуляют. Они выехали, постреляли по нам, и уехали обратно в город. Они прикрываются вот этими местными жителями, прикрываются. И странно ведут себя местные жители, странно. если бы они так хотели, то вы бы их, или бояться, Ну, сам факт, правильно? Очень большое там влияние это пропаганда. Пропаганда, да. да. Промыли мозги. промыли там. Промыли мозги, Россия, Путин, там все дела эти. Хотя как можно, да, там, ну, давайте там, смотрите, мы выходили в разведку и смотрели своими глазами, и видел, например, как они вырезают заводы. Ну, если ты умный человек, если ты там здраво мыслишь, что может быть хорошего? Ну оставим мы его на эту землю, ну оставится выйдет. Ну как он тут работать будет? Кто вам денег даст, если вы вырезаете на металлолом заводы, понимаете? Там вывозите этот уголь, затапливаете шахты. Шахты, если, чтобы вы правильно понимали, если шахту затопится водой, то она ее уже обратно в воду не откачаешь, она уже не придет в нормальное состояние. Все, это гиблое место. Они там потопили шахты. Понимаете? Я не знаю там. Не в свое время кричали, что мы кормим всю Украину. А оказалось, что Украина ну да. Так что, да, Если, если, бы, если бы у человека была цель, то можно было бы с ним поговорить. Хотя бы обсудить там ситуацию. Правильно? Что-то вам не нравится. Как-то может где-то кто-то что-то не брал. Можно было найти точки какие-то соприкосновения. А это такие это глупые люди, которые. Это все могло закончиться еще в 2014 году, в сентябре месяце. Мы уже доходили до границы. Вот. Это перед Иловайским котлом. Да, Иловайский. Иловайский вошли российские регулярные войска, и вот они воевать умеют. Да, почему мы не да. они были готовы немножко, надо было. Они да. умеют воевать. Вот. И наше командование очень бездарное. Задавайте вопросы, Спрошу. Спрошу. А у вас это значки а Я объясню, смотрите, ребят, на самом деле... На самом деле, да, ну, почему, почему бы и нет? Смотрите, я вам сейчас расскажу. Смотрите, значит, Э, это самое. Э, э, на самом деле мы же страна, которая не воевала. И, соответственно, и медалей за, скажем так, за войну у нас не было. У нас есть в Украине, если это по геральтике посмотреть там две медали боевые и два ордена. Ну, так получилось, что мы только ехали об этом говорили. Наши первые две волны, к сожалению, не награждали никого. Это была антитеррористическая операция. Первые сводки, если вы помните, и шли. Они не шли, что это диверсирование. Можно приедет. Можно я на дяде Валерий покажу, расскажу. Что это за значки Вот этот знак, это, скажем так, это медаль ветерана войны. То есть этот знак дается лицам, которые прошли войну, либо получили ранение либо стали инвалидами войны. Вот дается такой знак. Значит, это медаль. Медаль защитника Отечества. Ну, за то, что там, защищали свое Отечество. Вот это, это знак участника АТО. То есть это, значит, давали тем ребятам, которые участвовали непосредственно в боевых операциях. Участвовали в боях. А на этой стороне это подразделение, которое гвардейское. Это значит, особо отличился в бою присылали гвардейское звание, ну, допустим, в этом подразделении. И там, когда каждый человек, который служил в этом подразделении, имел право носить такой гвардейский знак. Он в военном билете записан. Да, да, да. Ну, а, а, вот, а это, это крест, это крест моего батальона. Это тоже такое. У нас же разные подразделения были. Вот у нас был крест. Это крест 43-го батальона. Здесь на нем написано, что это 43-й батальон. Министерство обороны, Отдельный мотопехотный батальон. И атом. Потом придете ближе и посмотрите. Вам пока. Спрашивайте. Ну что даже интересует, спрашивайте. Изменяется ситуация. Вы часто говорите, в лоб было, сброя, техника. Краще, чем в него. Самое смешное не. Не, ну нельзя, нельзя так сказать, что вы знаете, это самое, изменения какие-то есть. Они просто не так быстро идут. Изменения есть. Одели более-менее, понимаете, больше стали похожи на армию. Вот одели ребят в форму. Оделы кто? Государство. Горжа. Именно, понимаете, началось, скажем так, наконец-таки более-менее наши, ну там, нельзя постоянно лывать наше государство, правильно? Нельзя это делать. Поэтому более-менее они уже воспряли, расправили, скажем так, крылья, начали понимать свою значимость. Ну, то есть, понимаете плохие люди, которые были у руководства там, эти, Министерства обороны, они делали ошибки, их убирали. Наконец-таки, может быть, пришли люди, те люди, которые что-то понимают, в этом, научились наконец-таки. То есть начали направлять денежные потоки в нужное русло, начали одевать ребят, начали смотреть, что такое форма, начали форму придумывать. На нас, кстати, эта форма, это еще образца 2014 -го года. Она очень плавится, горит, если на нее попадешь и не успеешь снять, Ты сам загоришь, чертовая мать. Сейчас, короче, уже начали форму более-менее форму делать и обувать ребят, и какая-то дисциплина в армии начала прививаться. Соответственно, и вооружение. Начали делать закупки какой-то, начали заводы, начали доставать с консервации технику. Но эта техника начала попадать уже более-менее новая какая-то, начала попадать в войска. Но это все мало, это очень мало. Это даже не ощутимо. Это даже не ощутимо. Я э, созваниваюсь, и ребята приезжают ко мне с, с песков, вот. Это мой родной третий батальон, вот. так мы, мы тут уже, будучи с Андреем тут, помогаем им, там, двигателя им делаем, потому что э, государство не может это отремонтировать. Вот. Спрашивал я за технику, он говорит, ну, говорит вот как было, так и осталось, как был металлон, так и осталось. Единственное, что э, ребята рассказывали, что в аэропорт действительно пригнали новый танк «Оплот». Кто он, сгорел, кто сгорел, не, он не загорел, его убрали. А почему? Я вам сейчас объясню почему. Понимаете, мы э, воевали на старых образцах техники, Т-64. Да, Т-64. А туда уже э, пришла техника, там компьютер, это знание компьютера она было, понимаете? И ребята просто сели в него, так разобрали, они не могли разобраться, говорит. Машина классная. Ну, на нее научиться, надо учиться. Научиться. Понимаете? Поэтому сейчас в весне готовят именно на эти танки ребят. Вот там сейчас этот танк. Ну, на самом деле, вы знаете, я вам серьезно. Вот, опять же, вот по поводу вот, мобилизации шли вот первой, вторной волны такого поднимались заводов, там, которые ребята, которые там знали. вы что поймите, что в военкомат, мы когда пришли в военкомат, еще в в марте месяца то в военкомате было три служащих один военком и два сторожа вы добровольцы. добровольцы да они короче получается эти, это все это все было вот эти потеряны были документы то есть на самом деле не было даже картотеки то кого можно было призывать понимаете и вот так просто обращались там предприятия предприятия давали информацию о лицах которые работают и так вызывали на медкомиссию ребята и шли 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 и сами приходили понимаете так оно было Прошу. А есть такие, что приезжают из России воевать за Украину? Ну честно говоря, я не видел. Не видели мы там. Я лично не видел. У нас не батальон видел. Донбасс был. Там Нет. были чеченцы. Ну чеченцев да. Помните этот Мусая Наев и сам да, который погиб за Украину. Это участник первой и второй чеченской войны. Этот батальон именно же.